Друзья, приветствую вас на канале Словения с Хельга White. И перед тем, как мы начнем обсуждать новости уходящей недели, призываю вас подписаться на мой канал, поставить лайк этому видео и поделиться своим ценным мнением в комментариях. В Словении ведется громкое расследование. Мужчина познакомился с девушкой в интернете, пришел на назначенное ему свидание во двор школы, где его вместо девушки ожидала группа подростков. Подростки накинулись на мужчину, жестоко его избили и даже пытали электрошокером. Причем все происходящее они снимали на камеры своих мобильных телефонов. Насладившись пытками, подростки ограбили мужчину. После этого происшествия сразу же обратился в полицию. Следователи установили, что аккаунт девушки был фейковым, который создала группа подростков, младшим из которых нет еще и 14 лет. Хотя как-то странно, что свидание было назначено во дворе школы. В Словении вызвала волну общественного возбуждения закрытая эротическая вечеринка в знаменитых римских термах. Напомню, что римские термы принадлежат российскому бизнесмену Валерию Аракелову. Мероприятие под названием Spicy Spa проходило еще весной и включало свингер-вечеринки и горячие приключения для взрослых. Цены на участие достигали нескольких тысяч евро. Видео и реклама мероприятия разошлись в соцсетях только сейчас, вызвав резкую волну критики. Российские собственники данного курорта в свое оправдание заявили, что они не являлись организатором этой вечеринки. Вечеринка проводилась сторонним лицом, которое арендовало на этот период термы. Общественность разделилась. Одни возмущены и обеспокоены, другие говорят, что взрослые имеют право на закрытые вечеринки и даже жалеют, что пропустили. До недавнего времени в Словении учителя сами выбирали, как им проводить свой урок, какими учебниками и материалами пользоваться. Но сейчас правительство Словении жестко ограничило учителей. Они могут работать только по методичке. Это вызвало волну критики со стороны учителей. Учителя создали петицию, которую за несколько дней подписало более 1000 учителей по всей стране. Спор продолжается. Где проходит граница между стандартами и свободой учителя? Самый центр Любляны объявлен зоной повышенного риска, связанного со случаями нападения и насилия. В эту зону вошли улица Метелкова, парк Табор и часть улицы Котникова. Особое внимание привлекает метадоновый центр. Здесь людям с опиоидной зависимостью дают метадон, который снижает ломку и тягу к котикам, уменьшает риск передозировок и помогает вернуться к нормальной жизни. И именно здесь чаще всего происходят нападения. И будьте внимательны, в этом же здании находится детская дежурная поликлиника, которая работает 24/7 без праздников и выходных. Именно сюда родители привозят своих больных детей. Пара из города Крань купила в обычном супермаркете листья салата. И каково же было их удивление, когда, придя домой, в листьях салата они обнаружили живую лягушку. Да не простую, а редкий вымирающий вид. Практически как царевна-лягушка. Не знаю, стали уж они ее целовать или нет, но главное, что они догадались отвезти эту лягушку к ветеринару. В итоге лягушка была спасена. Интересно, откуда вообще в Словению попадает салат? Во Франции это посчиталось бы просто бонусом к салату. Два болгарина организовали для себя в Словении прибыльный бизнес. Они просто приходили на кладбище и снимали с надгробий металлические предметы, потом сдавая их в цветмет. Пострадали более 65 семей. Ущерб оценивается в 35 тысяч евро. А всего было осквернено около 100 могил. Общественность требует усилить охрану кладбищ и резко реагировать на подобные случаи. Болгары, видимо, подумали, что мертвым цветмет уже не нужен, а им самим как-то же нужно выживать в Словении. Хорошо, что они могилы не раскапывали. У сотрудника Птуйского отделения банка ОТП обнаружили дома более 500 000 евро наличными и в золоте. Странно, что золотого унитаза у него не было. Просто не успел заказать. По данным полиции, данный сотрудник помогал предпринимателям получать кредиты, даже если они не соответствовали критериям для выдачи кредитов. Простым языком он получал откаты от выданных кредитов. Интересно, какой процент он брал от суммы кредита?
И в конце традиционно новости погоды от Алисы. Алиса, какая погода будет в Любляне в понедельник? Послезавтра в Любляне от +1 до +3 пасмурно. Спасибо, Алиса. Друзья, на этом мои новости подошли к концу. Не забывайте, пожалуйста, подписываться на канал, ставить лайки и делиться своим ценным мнением в комментариях. Пока-пока, до новых встреч!